Здравствуйте! Сегодня я вам хочу показать, как связать узор соты на круговых спицах. Раппорт составляет четное количество петель, но вам придется на одну петлю набрать больше, то есть нечетное количество, для того, чтобы замкнуть вязание в круг, и одна петля уйдет в связи с этим. И вяжется он с 1 по 5 ряд, и затем повторяется со 2 по 5. Вяжется он практически так же, как узор соты в прямом полотне. Только немножко тут видоизменен. Итак, начнем. Как многие, наверное, помнят, раппорт узора соты при прямом вязании составляет четное количество петель. Мы будем набирать нечетное, то есть на одну петлю больше. Эта петля у нас уйдет в соединение кругового ряда. И в итоге у нас все равно получится четное количество петель. Итак, набираем нечетное количество петель удобным для вас методом. После того, как вы набрали петли, обязательно их пересчитайте, чтобы не было ошибки. Затем мы укладываем их таким образом, чтобы наборный ряд у нас не перекрутился. И теперь мы должны этот ряд соединить. Теперь мы этот ряд соединяем. С левой спицы берем петлю и переносим ее на правую. И одну протаскиваем через другую. И вот у нас одна петля убавилась. Значит, у нас теперь на спицах именно четное количество петель. И чтобы знать, где у нас начинается ряд, мы должны поставить маркер контрастного цвета. Отрезаем от трубочки колечко и надеваем на спицу. И теперь начинаем вязать. Первый ряд у нас будет как бы подготовительный. Он в дальнейшем уже в рисунке не участвует. Вяжется он точно так же, как и для прямого полотна сот. То есть вяжем одну, здесь кромочный не участвует. Вяжем одну лицевую, затем накид и одну петлю снимаем к себе. Лицевая, накид и одну лицевую снимаем, не провязывая. Лицевая, накид и одну снимаем. Точно такой же ряд, как и в прямом полотне узора соты. Без всяких изменений. Итак, мы должны вязать до конца кругового ряда. И заканчиваем мы первый ряд точно так же, как и в прямом полотне. Накид, одну петлю сняли, одну провязали лицевой, накид и одну петлю сняли. Итак, мы закончили первый ряд. Маркер переснимаем на правую спицу и начинаем вязать второй ряд.
Второй ряд вяжется так. Первую петлю снимаем, причем рабочая нить от клубка перед работой. Эту мы снимаем петлю первую. Делаем накид и придерживаем. И теперь, значит, у нас получается накид и лицевая петля. Мы их провязываем изнанкой. Опять первую петлю мы должны снять. Рабочая нить от клубка перед работой. Петлю снимаем. И сразу делаем накид. Но вы его придерживаете, иначе он соскользнет, и вы его потеряете. А накид и петлю провязываем изнаночной. Значит, мы не как в прямом полотне делали накид и петлю снимали, а делаем наоборот. Сначала снимаем петлю, потом делаем накид, и накид придерживаем, и только после этого вывязываем 2 петли вместе изнаночной. Нить перед работой, лицевую одну снимаем, делаем накид, придерживаем, а накид и петлю предыдущего ряда провязываем изнанкой. Первый ряд, который мы провязали, он уже не будет действовать, мы его уже трогать не будем. Вот все вязание начнется со второго ряда, вот с этого. Нить перед работой, петлю сняли, сделали накид, придерживаем, а накид и петлю провязываем вместе изнанкой. Нить перед работой, петлю сняли, сделали накид, держим его, накид и петлю предыдущего ряда провязываем изнанкой. Сняли петлю, накид, и накид и петлю провязываем изнанкой. Нить от клубка перед работой, сзади сняли петлю лицевую, не провязывая, сделали накид, держим его, и накид и петлю предыдущего ряда провязываем изнаночной. И так мы должны вязать до конца ряда. Итак, мы дошли до конца второго ряда. Вот накид и петлю провязали. Одну петлю сняли, накид сделали. Придерживаем пальцем. Накид у нас должен быть впереди. И 2 петли, то есть накид и петлю, провязываем изнаночной. Так мы закончили второй ряд. И рисунок у нас будет всегда начинаться со второго ряда. И теперь мы будем вязать третий ряд. Третий ряд вяжем. Одна лицевая петля, только ее провязываем так, чтобы она не перекручивалась. Лицевая петля. Затем накид переснимаем и 2 лицевых. Накид снимаем и 2 лицевых. Этот третий ряд точно такой же, как и в прямом полотне. Накид сняли, 2 лицевых, накид сняли к себе, 2 лицевых, накид сняли к себе. И так должны вязать до конца этого ряда.
Итак, заканчиваем мы третий ряд. Накид, 2 лицевые, накид и 1 лицевая. Точно так же, как в обычном в прямом полотне соты. И переходим к 4-му ряду. 4-й ряд. 2 петли вместе провязываем изнаночной. Затем 1 петлю снимаем. Рабочая нить от клубка перед работой. 1 петлю сняли. Делаем накид, придерживаем его. А 2 петли провязываем вместе. Здесь у нас накид и лицевая. Провязываем вместе изнаночной. Нить перед работой, петлю сняли, сделали накид, придерживаем, и накид и петлю предыдущего ряда провязываем изнаночной. Петлю сняли за работой, накид делаем, придерживаем, петлю и накид провязываем вместе изнанкой. Петлю сняли 1 лицевую, накид придерживаем, накид и петлю провязываем изнанкой. Сняли петлю, накид, накид и петлю провязываем вместе изнаночной. Сняли петлю. Желательно снимать, чтобы она не перекрутилась. Накид. Накид и петлю предыдущего ряда провязываем изнанкой. И так вяжем до конца 4-й ряд. И заканчиваем мы 4-й ряд. Сняли. Накид держим. Накид и петлю провязываем вместе. Сняли и делаем накид. Вот про этот накид не забудьте в 5-м ряду. И переходим к 5-му ряду. 5-й ряд начинается так. 2 лицевые петли. Накид снимаем. 2 лицевые. Накид снимаем. 2 лицевые, накид сняли. Итак, мы должны 5-й ряд вязать до конца. Накид снимаем к себе. Лицевые не перекручивайте, чтобы они у вас ложились ровненько. Накид к себе. 2 лицевые. Накид к себе. И так вяжем тоже до конца ряда. И заканчиваем мы 5-й ряд. 2 лицевые. И накид сняли. И опять мы повторяем вязание со 2-го ряда. То есть мы 1 петлю снимаем, причем нить от клубка перед работой, 1 петлю сняли, накид придерживаем, 2 петли вместе, вот накид и петля, провязываем изнанкой. Петлю сняли, накид придерживаем, накид и петлю провязываем изнанкой. Петлю сняли, накид сделали, накид и петлю провязали изнанкой. Сняли накид, держим его, чтобы он не соскочил,
и изнанкой. Это мы повторяем второй ряд. Потом опять пойдет третий, четвертый и пятый. Со второго по пятый ряд рисунок повторяется. Заканчиваем второй ряд. Значит, петлю сняли, накид держим, накид и петлю провязываем, сняли, накид держим, накид и петлю провязываем вместе изнаночной. Второй ряд мы повторили. Переходим опять к третьему ряду. Третий ряд у нас начинается с лицевой петли. Вот здесь немножко затягивайте потуже, чтобы у вас не было дырочек больших. Одну лицевую провязали. Дальше снимаем накид, 2 лицевых, накид, переснимаем, 2 лицевых, накид пересняли, 2 лицевых. Это у нас третий ряд, так мы его вяжем до конца. Лицевой, лицевой, накид пересняли. И заканчиваем мы третий ряд опять. 2 лицевые, накид пересняли, 1 лицевая. И начинаем повторять четвертый ряд. Четвертый ряд у нас начинается 2 петли вместе изнаночной. Вот здесь у нас петля есть и накид. Вот провязываем изнаночной. Подтяните немножко потуже. Затем 1 петлю снимаем, накид придерживаем, 2 петли вместе. Петлю снимаем, накид придерживаем и 2 петли вместе изнанкой. Это мы повторяем четвертый ряд. Нить перед работой, петлю сняли, накид держим и накид и петлю провязываем изнанкой. Сняли, накид держим, петлю и накид изнанкой. Сняли, накид держим, петлю и накид изнанкой. И так мы вяжем повтор четвертого ряда до конца. И заканчиваем мы повторение четвертого ряда. Петлю сняли за работой, накид держим, накид и петлю предыдущего ряда изнанкой провязываем, петлю сняли, накид сделали, придерживаем и переходим к пятому ряду. Повторяем пятый ряд. В пятом ряду 2 петли лицевые. Подтяните. Накид переснимаем. 2 петли лицевые. Накид переснимаем. И заканчиваем повтор пятого ряда. 2 лицевые, накид к себе, 2 лицевые и накид к себе. И опять начинаем вязание со второго ряда. Ну вот, закончили мы вязание образца. Вот такой он у нас получился. Вот здесь мы начинали переход рядов от одного к другому. Здесь дырочки небольшие получились. Поэтому вы посильнее здесь стягиваете в этом месте.
И тогда у вас практически не будет видно. Вот я еще один образец связала. Вот переход у меня от одного ряда к другому. Здесь уже практически не виден переход. Ну, тоже все равно немножко потуже стягивайте последние петли конца ряда и первые петли начала ряда. И тогда перехода вообще не будет видно. Всего вам доброго. Спасибо за внимание.